Ребята настроились хорошо на первую и на вторую игру, сыграли с желанием в защите. Ну, я доволен. Все спаренные игры всегда вторые игры тяжелее играть, но сегодня Кироварат играл неплохо. Хотелось сказать в первую очередь спасибо болельщикам за поддержку. Две игры хоть мы и проиграли, но поддержка была колоссальная. Наверное, сыграло то, что команда более опытная «Авангард». Сыграны игроки с опытом Суперлиги. Чуть -чуть не, мы не дотерпели чуть-чуть в концовке. Сделали невынужденные ошибки и проиграли. Две игры играли, потом мы вместе отдыхали. Опять две игры играли, месяц отдыхали. Поэтому, поэтому проблемка немножко была у нас с игровой практикой. В желании играть, в желании побеждать, я думаю, ни у кого не возникает сомнений, что у нас ребята стараются. Тем более ребята, я еще раз говорю, с первой лиги, в принципе, они и дают бой мастерам, мастерам, причем и у них, тем более, в авангарде несколько игроков бывшей сборной Украины, поэтому я думаю, что это вполне нормально, хорошо, и как бы то ни было, он, мне кажется, понравился баскетбол.